Володимир Рубан, голова центру звільнення військовополонених, офіцерський корпус, українець, військовий льотчик, одружений має трьох дітей. Відомим став завдяки своїй переговорницькій діяльності під час конфлікту на сході України в 2014 році. За час проведення АТО офіцерському корпусу під керівництвом Володимира Рубана вдалося звільнити понад шість сотень полонених українських солдат і офіцерів. Через свою діяльність Володимир Рубан викликає до себе досить неоднозначне ставлення. Він один з небагатьох має імунітет в зоні антитерористичної операції. На останніх місцевих виборах балотувався на пост мера столиці, однак підтримки киян не отримав, набравши менше піввідсотка. Скажіть, будь ласка, з моменту. Так званого затишня на фронті. Чи побільшили у вас роботи? Як зараз проходить обмін полоненими? Чи виникли якісь складнощі в такому процесі? Чи стикаєтеся ви з якимось новими проблемами, з якими проблемами стикаєтесь? І як змінилася обстановка на фронті з приводу обміну полоненими? Юридичний казус, в якому сьогодні і плен. Украина приводит и к нежелательным последствиям. Не военные, которые оказались в плену, не чувствуют себя защищенными среди своим государством и не видят желания государства скорейшего их освобождения ни государство не может не знает как себя вести вот. и по отношению не только к военнопленным даже по отношению к тем бойцам которые останавливали агрессию в самом начале бойцам добровольских батальонов национальной гвардии те которые не могут не получить статус военно военного не статус участника боевых действий Мы про тебя говорилось тому Возможно, все-таки есть э, в этой ситуации, смотрите. хотя бы какие-то Если у нас не будет военнопленных, нам э, нечем будет пенять на террористическую сторону. Поясните, разумеется. Сейчас, э, смотрите, у нас не велось активных боевых действий, э, у нас был только один аэропорт Донецк, э, «Горячая точка». И при этом весь мир знал, что в НАТО идет война, хотя на самом деле война была только вокруг одного маленького аэропорта. Если сейчас забрать всех военнопленных, нашему государству не о чем будет разговаривать на международной арене. О том, что, ну, смотрите, нехорошие террористы удерживают наших несчастных военнопленных. Надо понимать, что это уже давно стало с приходом в Минскую группу одиозных политиков. Это стало инструментом вопрос военнопленных международных отношений, инструментом на международном уровне. Влияние и оказывание давления на, в разных ситуациях на разные стороны. В Милане, когда была перенесена встреча, главы президента 11 стран говорили о военнопленных, хотя они ничего не понимают в этом деле на сегодняш... при сегодняшних реалиях в Париже опять же поднимался вопрос со слов нашего президента об обмене военнопленных. Хотя договоренности есть, и обменять военнопленных это уже технический аспект, в какой день, на кого именно и куда подогнать автобусы. Все остальное уже не является неожиданностью ни для одной из сторон или даже для тех же военнопленных. По Женевской конвенции военнопленные обменены... Освобождені либо в конце війни, либо при обмене. Скажіть, будь ласка, ваша критика в бік влади, вона якось відображається на, на вас? Тобто то те, що ви критикуєте, воно вам відгукується? З того, що я зараз зрозумів, ви трошки обособлюєте поняття військовополоненого, а держава бачить то трошки по-своєму. Ну, то ця розбіжність вона вам заважає взагалі в вашій роботі? Ну, перед цього, це. Это... влияет на э, самих военнопленных на э, их быстрейшее освобождение, ну и конечно э, на э, мешает мне, поскольку три раза, когда мы выезжали уже за военнопленными, нам был дан красный свет, нас остановили и прямо с линии фронта с нулевых блокпостов возвращали домой для того, чтобы наш центр э, не забирал военнопленных и не противоставлял себя государству. А чему так и бывает? Они борются за свой рейтинг, ну как это, центр, офицерский корпус может забрать людей, а власть не может. И это больно давит по самолюбию, а у нас самолюбивые нынче правители, как на себя ощутили, Администрация президента, дырявый аппарат, всегда информация вытекает, и вытекает информация о том, что было указание конкретно по офицерскому корпусу препятствовать развитию, движению дальнейшему. Мне пробили на автомобиле колеса и поставили снайперский патрон. Такое предупреждение на э, капоте машины. Метка такая. Это было там, в зоне АТО? Да, это было здесь, в Киеве. В Киеве? Возле квартиры. И как это на вас вплывает? Ну... Перевозя тяжелых, трехсотых, трупы как-то не очень полагается бояться таких мелких попыток шантажа или устрашения. У нас хорошие отношения с руководством СБУ и мы мы обсуждаем такие деликатные моменты. Где-то я обещаю не перегибать палку в критике государства. Где-то СБУ обещает Перевірили ту или і інформацію по, по факту угроз. Скажіть, будь ласка, після тих випадків, коли вас завертали на блокпостах, давали вам червоні світло, чи е, погіршувалися стосунки з цією стороною, чи важче було домовлятися в подальшому про обі полонених? Ні, нам вже достаточно <гуменість> много. І обміняли і освободили людей. Освобождения эти были обоюдные. И с одной стороны, если помните, мы ездили с Русланой и нам отдавали пленных без всяких требований, кроме одного, чтобы они больше не приходили на эту войну. Эта война не регулируется, к сожалению, ни законами военными, ни гаакскими. Ни Женевскими конвенциями, ни по военнопленным, ни по введению боевых действий, ни по раненым. Тем более, что и военное положение-то у нас не введено. До сих пор и войны у нас как таковой нет. Хотя ну, у нас все какое-то вот, в правовом поле все время у нас коллизия. Мы вроде... Ну не мы, Верховная Рада, поддалась эмоциям и объявила Россию агрессором. Ну вот Россия приобрела себе территории, непосредственно Крым. Были попытки приобрести 8 областей по признаку Новороссии. И объявив ее агрессором, мы не объявляем ей войну. Мы вообще не объявляем войну, не вводим военное положение, страна не начинает работать на войну. Ну, какие-то многие такие юридические коллизии, и кажется, что ну, у нас такой подход к управлению государством коммерческий. Знаете, когда есть фирма, то можно немножко там уйти, там обойти закон, там недоплатить налогов, все сводится к получению прибыли. Государством же так управлять нельзя. Есть международное право и коммерческие подходы в отношении войны, к выгода, к прибыль нельзя ставить на один кон с... Убийство мирного населения с сдачей армии в два котла. И как-то надо определяться, Для... надо быть честным перед своим народом. И здесь коммерческий такой шоколадный подход, он не подходит. Але, э, цей підхит, про Він теж нібито дає якісь результати, якісь міські домовленості, і зараз у нас начебто курс на мир, і всі про це говорять. Ви як е, до цього ставитесь, як ви оцінюєте той мир, який зараз відбувається? Чи Я є, він... оцінюю, що в той момент, коли була пропонувана нова форма переговорів, контактна група, і коли ми вибирали, що в якому місті, проведут и донецкая и луганская сторона тогда в лице руководителей полевых командиров согласились на вариант минской контактной группы она было выгодно для украины надо понимать что то перемирие было после иловайского котла когда президент сам признал что 60 процентов техники потеряно. Нам надо было время, и это время было получено. Но уже тогда, в первые моменты, когда военным поручили провести графики по созданию, по обмену территориями и выравниванию новой линии соприкосновения или линии фронта, мы должны были отдать несколько территорий и забрать несколько территорий из Донецка, для того, чтобы линия действительно была удобная и выровнена. Так вот, мы должны были передать Донецкий аэропорт с 10 по 13 ноября через ОБСЕ в Донецкой стране. И с 1 числа Начался этот график, и уже атаки были обоюдные. Артиллерия с Донецкого аэропорта постреливала по Донецку. Донецкие ополченцы и кто-то вместе с ними пытались штурмовать и взять аэропорт. Всегда возникал вопрос у простых солдат, у простых офицеров с обеих сторон, у мирных, зачем? Зачем атаковать Донецкий аэропорт, если через 7 дней украинская сторона его должна передать? С другой стороны, зачем погибать солдатам при обороне аэропорта, если через 7 дней его должны передать Донецкой стороне? То есть это должна быть такое мирная передача 10 числа украинская страна выходит из аэропорта, туда заходит АБСЕ, осматривает и там в течение трех дней тут, э, аэропорт еще не взорванный, но достаточно разрушенный э, переходит под управление донецкой страны. Классно, чему может эти хлопцы, геновы на Донецком аэропорту? Вот здесь надо искать политическую подоплеку, потому как э, при сегодняшних военных достижениях удерживать какую-то географически выгодную точку не имеет смысла. Не имеет смысла погибать за эту географическую точку. Либо же у нас человеческая жизнь все-таки не ценится и не превыше всего. А в Конституции записано именно так. Но все равно мы видим, что управляет этой военной ситуацией два источника, и по Украине, и по Донецкой стороне, и оба они внешние, это не украинские источники. То есть мы не самостоятельны в этой войне и в принятии таких стратегических решений. Это война между Россией и Америкой до последнего украинца. Я вам скажу, что ни россияне, ни американцы не любят этот анекдот и довольно-таки жестко на него реагируют. Но россияне поставляют технику в, на Донбасс, военную технику. И в сложных моментах, там не просто военные советники, там боевые экипажи участвуют в сложных боях и под Иловайском, и под Дебальцево, и в аэропортах, особенно в Луганском аэропорту. Также мы видим, что ну, хаммеры нам эти поставляют, вот эти с брезентовыми дверями «Америка». Там, хоть и не 86 -го года но опять же коммерческий чей-то проект и финансы те которые мы э, ожидаем или за которые так переживает наше правительство они ожидаются из из америки все-таки туда постоянно ездит и, и Рейска, и э, премьер-министр да, и все остальные. Щоб примусило вас піти в політику. Давайте поговоримо трошки про вас. Вам здалося, що Володимир Рубан то який переговорник, він менш ефективний, ніж Володимир Рубан, який політик. Хороший питання. Ми действували более ефективному інші переговорні групи. Ну, навіть тому, що ми просто раніше всіх успішно і и... самые первые переговоры у нас были именно с теми людьми, которые впоследствии стали лидерами в Донецке. Из Захарченко, с его отрядом «Уплот», с Тимофеевым. После Иловайского котла, когда в плену оказалось 680 человек, нам было не до политики. И, наверное, только через полгода мы начнем понимать, что это было нашей ошибкой, когда нам предлагали разные политические силы пройти в первых пятерках по их э, политическим проектам на выборы народных депутатов. Тогда пошли и Береза, и Масецюк, и э, Семенченко. Вот как раз в тот период мы тогда занимались конкретной работой и э, Отказались. Сейчас же, когда начались и угрозы, и шантаж, и попытки дискредитации и нашего центра, и отдельных личностей, пока нам некогда было этим заниматься, когда было много пленных, сейчас нам пришлось этим заниматься, во-первых. И для защиты чести и достоинства, и во-вторых, для защиты э, той работы, которую мы проделали, и э, защиты риска э, офицеров, э, которые э, рисковали своей жизнью, когда занимались этой работой. Мы бросили политический якорь, как назвал один из политологов, на этих выборах. Мы не готовились. Это и необходимая мера защиты, поскольку э, с политической партией труднее расправиться, чем просто с э, группой офицеров из э, Центра обмена пленных. И э, это задел на будущее. То есть политический якорь брошен, да, мы идем в политику. Мы хотим влиять на политические процессы, а война ⁇ это э, непосредственное продолжение бездарной политики. Э, мы хотим, чтобы люди, которые отдали бездарно территорию Украины, э, чтобы они ответили, понесли э, при должном расследовании определенное наказание за свои действия. В Конституции у нас прописано разное положение, в том числе и те, за которые у нас отвечает гарант Конституции. Тут у вас есть пытания до гаранта Конституции, я так понимаю? Ну, изначально офицеров так воспитывает, если есть какие-то неприятности в полку или на территории полка, виноват командир полка. Здесь же есть ряд стратегических ошибок, предпринятых Верховным Главнокомандующим, в том числе по введению военного положения или его не введение по военным действиям, по двум котлам, по его обещанию прекратить войну и вместо этого совершенно другая стратегия применения армии на своей территории, тяжелого вооружения, авиации. Це доволі такий обширений ряд вопросов і політичних рішень. Але політика це брудна справа. Як ви вважаєте, офіцери, які мають свій кодекс честі, вони там не зламаються в політиці, коли з своїх боків будуть якісь перепотії і, можливо, спокуси? Це складні українські реалії, но. Але... В офицерском корпусе, так же как и среди граждан Украины, попадаются разные люди, которые и соблазняются на некоторые предложения. Мы стараемся от таких избавляться. В целом же для политики у нас достаточно офицерских представителей офицеров, которые могут и должны правильно э, понимать э, политический момент, особенно когда идет война. Я вам скажу, это э, люди все-таки подготовленные к управлению другими людьми. Как правило, офицер – это человек с несколькими образованиями, 2-3 образования. И, как правило, это молодой пенсионер от 45 лет, по древнеримскому праву это как раз возраст, когда надо идти в политику. В первую очередь для нас гораздо проще видеться это и борьба с коррупцией, и борьба с предателями, изменниками Родины. То есть нас интересует государственный подход в этом деле, не коммерческий, не шоколадный. Скажіть, будь ласка, чому ті люди, які їздять в окупований Донбас, вони повертаються такими собі антигероями? Так як свого часу була Руслана, коли вона з вами їздила, вона втратила свій довіру серед своїх прихильників. Зараз Олексій Мочан дискредитував себе, якщо так можна сказати. з чим такі відбуваються процеси? Чому люди втрачають авторитет? І ті люди, які раніше їм довіряли, любили їх, вони зараз, вони ставляться за трошки по-іншому. Ну, це не не той авторитет, це авторитет толпи, це синдром, феномен толпи. Руслану також заочно не любили в Донецьку за те, що вона була голосом Майдана. Когда ее увидели в Донецке еще, когда только услышали что простые бойцы, что приехала Руслана, и в разговоре со мной возле микроавтобуса высказывались угрожающие, что ее надо облить бензином и спалить, что это она где-то, пусть она только попробует тут явиться. И она когда выходит из-за микроавтобуса. Боец не то что в растерянности, но он... у Руслана есть определенная аура, она, она хорошая певица, а у нее кроме голоса есть еще вот эта вот возможность людей завораживать, располагать к себе. Ну, максимум, что боец смог себя выдавить, это попросить у нее разрешения сфотографироваться с ней. Это абсолютно разные вещи, и надо понимать, что война на Востоке, даже неправильно воспринятая э, или утвержденное руководством как АТО, она внесет в себе все элементы полноценной войны, в том числе и э, информационную войну или такие специальные психологические операции. Э, нет, э, стало ли Руслана что-то делать, чтобы стать антигероем, антимайдановским героем не стало. Мачанов, его желание освободить Рахманов. Стал ли он, провел ли какие действия? Нет, он никаких действий не сделал. А вы не поехали в Донецк, и им стало себя дискредитовывать? Ну, как нет, может, это... Почему? А риторика почему? изменилась. Риторика? но у меня тоже риторика поменялась. Я до войны-то Донецк не любил и никогда его не защищал, не хвалил и не думал именно свой Но у меня изменилось. Они начали аккуратнее относиться к словам. Когда переезжаешь через линию фронта, очень аккуратно относишься к словам. Это здесь на большой материковой Украине позволено, в особенности журналистам не задумываясь нести всякую чушь в сторону Донецка и это оправдывает и хвалебные оды нашему победоносному руководству и это тоже оправдано когда приезжаешь туда и видишь переговоры по обмену военнопленных, ты постоянно думаешь о чем ты будешь говорить, ты взвешиваешь каждое слово и наплевать на авторитет толпы как правило, это стадное чувство, и оно при персонализации каждого участника этой толпы, оно не совпадает с мнением толпы. Приказано кричать в эту сторону плохо, в сторону Руслана начали кричать. Она освободила 42 человека своим присутствием и лично по одному тут это не один раз ей отдали 42 человека, когда у меня уже закончились все аргументы. Она своим обаянием, своей правильностью, своей. Мачанов добился, и если бы не вмешательство уже, не конкуренция с администрацией президента, то Рахман был бы давно на свободе боец, разведчик, старший офицер. Киборг номер один. Но ну, здесь вмешались политически. Я думаю, что у нас без команды никого не обплевывают и не, за, не заклевывают. Значит, а есть такая... кто то дает эту команду? Кто-то дает эту команду. А вы знаете, кто ли кому же живет эту команду? Да, я знаю. А кто -то? это? Это Все идет из адміністрації президента. Там бывшие медийники, они формируют е, образ, імідж е, і все остальное. Ви рідко буваєте зараз на ефірах. Просто порівняно з тим, як було раніше. Вас часто показували по телевізору, зараз ви досить рідкісність на різних телеканалах, програмах ток-шоу. С чем ты Ну Это связано с выборами и с тем, что пришло время уже писать мемуары. Я сейчас пишу книгу о нашем походе за фронт, о нашей работе. Некоторые моменты довольно доленосные начинают искажаться людьми, участвующих в этих процессах, поэтому, э, а у нас э, эти полтора года довольно-таки яркими, наполненными были, и о всех этих событиях э, мне приказано написать книгу. Ага. Да. В хорошем разуме не наказано? В хорошем, да. Нашими офицерами приказано написать книгу. На какие стадии сейчас книжка? Э, на стадии планирования и написания нескольких глав. Когда вы собираетесь закончить их? А, Рассчитываю за два месяца закончить. Спасибо.